Итак, вот приобрел на дверные замки вот такие резиновые упоры, демпферы, чтобы типа дверь не дребезжала, не скрипела, не тарабанила. Посмотрим, как оно работает. Пришли, поставим. Будет скрипеть дверь, нет. Такие прорезиненные, я смотрю. Масло в комплекте с ними идет. Вот достали. Такая довольно-таки плотненькая. Вроде как резина. Или резина пластик. Посмотрим, как себя покажет, одену. Поглядим, поменяется, что-то даст, не даст. Так, звук открытия, закрытия двери. Мерседес Цитан без резинового упора. Тут замка. Сейчас вот поставим с комплекта. Не знаю, зачем они тут масло дают. Типа, может, для установки, чтобы лучше было. Или его надо помазать. Но для установки, я думаю, нет смысла его мазать, потому что он может потом как-то двигаться, мне кажется, ездить. А вот его помазать, может быть, есть смысл. Попробую. Вот так оно одевается. Чик, и все на месте. Вот теперь пробуем. Ну ладно, помажем сразу, на одном проэкспериментирую. Потому что там, где брал, не дозвонился, им ничего, трубку не берут. Не знаю, так оно задумано у них или не так. Ну, попробуем так. Не так, может, будет оно изнашиваться. Так, теперь закроем дверь. Чуть глуше звук идет, мне кажется. Не так громко хлопает. Есть чуть-чуть, конечно, разница. Но он типа сделан, чтобы не скрипело. Двери не скрипели, не тарахтели, если дребезжат. Там замок разбитый, еще что-то. Будем ставить далее, посмотрим, как оно покажет себя. Так, взял себе комплект на все двери. 4 штучки, ну то есть только на двери, на багажник такого нету. Так, раз. И на месте. Интересно. Раздвижную посмотрим. Тут уже что-то у меня мотки, подмотки были. Есть изношенность какая-то, либо ее надо поменять, найти. Ну, пока поставлю, попробую этот, даст какой-то результат или нет. Так, вот так у нас сдвижное. Ну. На сдвижную прям непонятно даст что-то оно.
Вот как закрывалось, в принципе, так и закрывается. Ну, посмотрим в ходу. Все. Всем до новых встреч.